Этот комплекс хорошо помог мне весной, когда почувствовала признаки простуды. Этот комплекс хорошо помогает тем людям, которые знают, что простуда у них может перейти в острый бронхит или пневмонию даже. Они пропивают этот комплекс для профилактики. Муж у него астма, пропивал этот комплекс для профилактики в период вирусных инфекций. Избавился также от сильного кашля, когда пропил его. И очень много отзывов по этому комплексу.